Это белый гус. Начинается тунецкого молока, вот там за горками течет черный, ее сливаясь, они у копье образуют реку Чулым. Река Чулым, на берегу которой стоит Ачинск. Вот это урочище называется Тогасас, 9 ртов. А на самом деле, ну это как бы 9 гротов таких. С той стороны дороги, горы видны они очень хорошо. Но на самом деле их больше здесь. Они разные длины. Некоторые почти настоящие пещеры. Почти метров 100. Вот здесь где-то есть древнетюркская надпись Охрой. Но я ее так и не нашел. Ты ж не хотел. Это древнетюркская надпись Охрой. Полезешь? Охрой. Сергей Леонидович говорил. Средневековая надпись. Конкурс. Искать охру. Прекрасная. Так, ну что ж. Кто посмотрел, дайте. Макс, смотри на меня. Видно вас. Да, так. Все. Полазим. Туда. А ты полезешь? Я туда совсем-то не полезу. Нет. Жду, пока спустятся за лестницу. Вот одна из интересных мест Хакасии. Называется Тропа предков. Тут мы подвязались к одной группе. И экскурсию ведет Игорь Иванович Таштандинов. Только что забрались на первую горку. Вот с той стороны там начало экскурсии. И тут народ уже делает обильные первые селфи на фоне вот этой вот природы. Небо. Места действительно интересные. Я тут уже, хотя я только второй раз, но тем не менее, надеюсь для себя подчеркнуть нечто интересное, ну хотя бы в плане физики. Походить по этим горам, конечно, тяжеловато, но все равно я надеюсь, потом это будет приятно для тела. Тут есть обычные уже протоптанные, натоптанные тропы. Но, говорят, с собой надо взять обувку, которая выдерживала бы камни. Здесь крутой спуск, надо быть осторожным. Ну вот второй вариант спуска. Я тоже надеюсь пойду по верхней части. Здесь это можно подстегнуться и упасть. У меня обычные простые ботинки, совсем не горные, поэтому лучше спуститься по траве. Ну и вот теперь мы идем по нормальной тропе. Здесь можно уже идти спокойно, не опасаясь. Итак, следующая горка. Это уже второе наше поднятие. Восхождение, точнее говоря. И тут тоже надо. Ну, в общем, надо идти.
Доползаем до вершины. Воды столько много. Жень. Так, идем дальше. Следующая тропа. Так, видите, слева такой каменный массив. Скорее бы уже придумали кроссовки с теплообменом. Я бы сейчас там включу режим под названием -100. Так. Я хочу вас прокомментировать, молодой человек. Если бы существовали ботинки с теплообменом, я бы сейчас там включил -100 сразу. Зачем? А затем, что мы на ужин будем есть на ноги. А, вы устанете? Это наш молодой путешественник из Москвы. Надо сказать, очень продвинутый мальчишка. У меня с ним было отдельное интервью, надеюсь, тоже выставлю в Ютубе. Ссылка будет под описанием. В описании, точнее говоря. Ну вот, мы дошли до каких-то камней. Можно спросить, а что это такое? Это камни здоровья называют, или сердечный камень. Вот камень похож на сердце, на печень, на легкие. Так что можно, да, посидеть. Да, ищите, смотрите. Выбирайте камень по душе и садитесь, прикладывайтесь к органам. Глядишь, поможет. Если сильно верить. Тут что-то оставляет, поэтому я думаю, да. Милан, положи конфетку. Так, тут народ прямо идет в гору. Но мы тоже решили взбираться по другой стороне. Так, следующее у нас теперь что предстоит? Что там будет? Железоплавильня, он видит плавильня. Где плавильня будет сейчас. Конструкция какая-то там. Да. За этой горкой. Да, мы теперь должны преодолеть вот эту вот небольшую вершину. И нам, надеюсь, покажут то, что раньше здесь плавили, медь. Говорят, что можно даже найти некоторые куски. Ну, посмотрим. Иди вон там, где мальчик, иди как Ты же хотела, оказывается, Да, вот ты хотела, и я хотела. Потом мне опять надо подниматься, идите сюда. Как москвичам такая панорама? Отлично. Так, народ идет дальше. Мы сейчас поднялись на третью вершину, получается. И идем дальше. Будем забираться уже на четвертую, по идее, вершинку. Будем преодолевать, преодолевать будем. И эту высоту. Тут относительно проще. Все. Давайте посмотрим на внешнюю панораму. Смотрите. Теперь мы еще туда тоже зайдем. Ну вот. Это Белый Иус. Итак, мы на вершине уже. Народ снимается. И вот видите, мост. Ага, сейчас еще отдельно. Так, пошли дальше. Пятая вершина. Да, Женя, пятая вершина уже? Не считал? Кто его знает? Я уже Не считал. Я пытаюсь выжить. Но выживать надо в любом случае. Плюс 31.
Выжить в кроссовках нереально. Ясно. Ну вот мы, кажется, достигаем цели. Мы когда в марте ходили, Так. До Миди-плавили недалеко еще? Ну, вот сюда. Вот яма. Мы назад в обход. У меня уже стало понятно. Группа, кажется, растянулась на полкилометра. Да, надо хороший большой грот и привал в нем. Чтобы группа не растягивалась, надо было стать последнему, чтобы медведь Да. Вознаграждает. посвящает, инициирует. Я бы, думаю, группа поджалась. Вот идет восхождение, по-моему, к 5-й вершине. Не скажу к последней, но что-то мне подумалось об Эвересте. Да я не спортсмен, я не ходу по горам, поэтому мне кажется, я начинаю понимать недостаток физических сил. Почему люди не могут, взобравшись на вершину горы, у них не остается сил спуститься. Это сложно передать пояснениями и объяснениями. Это нужно просто лично испытывать. Хотя, знаете, вот сравнение, конечно, маловероятное, но тем не менее. Усталость человека, она, по-моему, везде как усталость. Ну вот мы взбираемся понемножку. Кажется, так, на срединную вершину, на вершину, которая находится в середине тропы предков. Там нужно пойти еще дальше. Но пока остановимся здесь. Ну вот, если посмотреть с этой вершины, начиная с моста, где-то вот здесь разбит лагерь. Вот этих вот в этом небольшом лесном массиве. И дальше уже мы шли по горкам. Вот сюда. Одна небольшая техническая деталь. Когда, если вы пойдете на тропу предков, то с собой обязательно берите воду. Хотя бы пол-литра с собой на человека. А лучше взять литр. Потому что без воды вообще будет тяжко, особенно когда очень ярко. И Здесь воды, в общем, надо пить много. Миди-плавильня. Так, мы сейчас эту яму можем посмотреть? Пойдем. Миди-плавильня. Так, а вы немного можете пояснить, вот что это такое, да, кто этим занимался? Ну, это в эпоху бронзы. Значит, руду приводили, видите, вот здесь остатки руды. Значит, там разводили костер, дров набрасывали побольше. И потом сверху засыпали аккуратно рудой. И под высоким воздействием температуры она плавила. Потом, когда остывала, доставали эти лепешки. А вот уже человек Уже камнем отбивали шлаки. Уже плавили в другой маленькой миди-плавильне. Там Вы уже уже про это место рассказали, да? отливали. А это искусственно сделано. Это получается первичная обработка, да, металла? Да. Руды, А, точнее говоря. Вчера есть секта. Это сакральное место. Обычно хакасы привязывают вот эти вот так называемые шалама. Каждый цвет предназначен для особого вида
прошение, можно так сказать, от духов всяких разных. Сплавляться вы тоже? Сплавляться? Нет, здесь я не сплавлялся. Пока группа здесь отдыхает, но говорят, еще нужно пройти 2/3, потому что мы даже половину еще не прошли. И дальше уходим. Так, дальше нам еще идти, получается, 2/3 пути, да? Еще взбираться, да взбираться. Сколько там вершин еще? Примерно. Много. Будем вверх также подниматься, вниз спускаться, вверх. Потихоньку будем наверху. В большей степени вверх подниматься. Так, смотрите, вот эта дорога, если кто отстанет потом, вот эта дорога ведет туда в лагерь. Она пологая, то есть вот перевалили здесь и все вниз, и прямо к автобусу придете. Да. Кто не хочет, может не подниматься, я не пойду. Ну вот таким образом мы получили краткую инструкцию, как можно вернуться в место старта. Оставайся со мной или к лагерю пойдем спускаться. А что ты не пойдешь? Да я умру сейчас. Нет, сейчас не надо. Ребенка доведите до Самана есть жертвоприношение? Милана, ну ты что, пойдешь или пойдешь в автобусе ждать? Пошли, смотри, как там классно. Идем. Нам еще столько лет. А куда тебе придется пойти? Нет, как будто решает, кого жертву принять. Народ бурно обсуждает возможности восхождения Вон там вообще или убытия из тропы предков. Направо. Вниз и направо. По тропе. Ну и так идем вниз, направо по тропе. там им невозможно. Идем в эту сторону. Ура! Тучи! Итак, мы сейчас пока спускаемся, а потом уже перейдем на относительно пологую тропу восхождения. Вот. Тут можно и нужно будет проходить по кустарникам. Когда я была в Сочи, там аттракцион был такой жар-птица. Подъем на 9-метровую высоту. И резкий спуск вниз, то есть бросают вниз. И там я поняла, что я выдержу бангу. Это как с парашютом. Да. Нет, с парашютом все-таки страшнее. Ну, от папы проще, мне кажется, потому что там земля не... Ну, вот я, допустим, я заранее на аттракционах покаталась, на очень экстремальных. Так, мы вышли Я теперь всего, у меня на вытерпели мою тренировку. открытую Такая тропу, вещь, как тромбы. перешли кустарники. Вам не страшно? О, Люда, вам не кажется, что, блин, все какое-то это, шевелящееся? завтра на тренировку точно никто не придет. Нет. Как будто крутится, движется. Здесь тропа, надо сказать, очень узкая. Но смотрите, тут можно собирать ягоду. Я думаю, что местное население, которое знает, где можно найти землянику, они сюда, возможно, приходят. Так. Вот мы взобрались на следующую вершину. Давайте я попытаюсь тут обрисовать панораму. Вот она, 6-я вершина, серьезная вершина, после той. Вот. Вот чем интересна тропа предков, я еще раз повторюсь, это возможность выйти на природу и проверить свои способности физические. Иногда надо проверять себя наяву, как на самом деле. И, конечно, когда мы преодолеваем вот такие небольшие вершины, они не очень большие, но тем не менее приходит идея о том, что нужно заняться собой, своей физикой. Ну и, конечно, красота природы.
Тут сплошные леса, дай бог, пока это не вырубают, пока все это живьем. Надеюсь, что так и долгое время будет радовать вот эта вся картина другие многие поколения, а не только нас. Итак, мы двинулись дальше. Физическая есть усталость. Ну, за физической следует усталость моральная. Думаешь, идти, не идти? Обратно домой, что ли, пойти? И эти мысли возникают уже вот где-то на этом пути. Тут нужно передвигаться, переставлять ноги осторожно. Ненароком можно действительно упасть, а камни очень острые. Лучше по куру уходить, чем по такому пути. Да. Нога поехала. Вот мы как раз из той вершинки дошли вот до этой березы. И народ опять-таки перевязывает ленточки, или шалама по-хакасски это звучит. Благодарят наверняка за возможность пройти дальше. И мы двигаемся к своей заветной цели. Я там не был, не знаю, дойду, не дойду. Лень, откровенно говоря, вот идти уже лень. Я бы просто вернулся назад. Далеко еще? Далеко. Вот встретили возвращающегося. Опять мы погружаемся в лесные кустарники. Мы должны как-то разойтись, да? Ходите, да. Давайте мы отойдем, а вы пробегайте. Давайте я сейчас пропущу вас, встану с камерой. Проходите, увидите себя в Ютубе. Так и называется. «Тропа предков» будет называться фильм. Посмотрите сами на себя. По-видимому, это самое узкое место, которое можно встретить вот в тропе предков. Ну вот смотрите, как дерево, корневище дерева хватается за камни и вгрызается в каменные структуры. Надо как-то аккуратно забраться, не упасть. Я еще в одной руке держу камеру, неудобно как-то. Надо налобное. Да, нужен налобный какой-то аппарат. Вот это вы ждете. Да, Ты что, здесь лазила? Ух ты, ух ты. Сейчас, подождите. Опа. И что нам за вознаграждение за это восхождение? Давайте, народ тут решил отдохнуть. Я тоже сейчас где-нибудь присяду, найду место. Ох, голова кружится. Да, ну мы двигаемся дальше. Тут ребятишки очень опасно ходят. На самом деле тут действительно опасно. Хочу сразу предупредить родителей, что нужно с детьми, за детьми следить и все время присматривать, потому что если подскользнется, если человек туда, там все уже, возврата с того мира уже не будет. Давай ко мне ее сюда.
Но давайте мы будем понемногу спускаться. Я, ботинки не очень подходящие для такого случая. Тут нужна какая-то другая обувка. Смотрите. Я, честно сказать, не ходок по горам. Если тут просто подскользнуться и упасть, все можно прекратить. Так, это самый трудный спуск, ну, лично для меня. Из всей тропы для меня это самое сложное. В том смысле, что у меня ботинки тут скользящие, и можно просто уйти вниз. Поэтому, видите, все как очень хрупко здесь. И причем этот спуск, он длинный, метров 100. Я дальше снимать не буду. Ну, вы увидели, короче говоря. Тут надо быть очень осторожным. И вот кое-как я спустился. Группа. Неправда, не кое-как мы. Господи, это да. А как вы спустились? Легкой походкой, Ну, летящей походкой, летающей. я тут жалуюсь на весь мир, а вы мне поправляете. Что такое позитивы? Вы смотрите, как красиво. Да, вот да. вы снимаете, вот это вот красиво. А вы не хотели бы потом зайти вот на этот грот? Мы пойдем. Не, я себе не советую, вам не знаю. А вы лезете, да? Ну, если вы, Все в жизни попробовали, так что мы если вы в себе уверены, конечно, я уже не уверен. бы нет. Тогда надо быть аккуратным, очень аккуратным. Очень аккуратно. Вот сейчас наш гуру прокомментирует, как нам двинуться дальше. Да вот за углом пройти всего лишь. Я не знаю, что тут в очередь. Или в грот туда войти, да? Кто-то идет в грот, а кто-то идет вниз. Ну, я надеюсь, мы все двинемся вниз. Большая часть. Тут очень такой эпичный спуск. Да. Чуть не упал. С комментариями, с камерой с этой. Ну, в общем, очень аккуратно. Тут сыпущийся камень мелкий. Так. В армии такая нагрузка, это только ты пришел утром и сразу Да, тут тоже армейцы комментируют свой опыт. и такое на протяжении 1,5 месяца. Приходится хвататься руками и держась за травы, за все, что тут возможно, идешь вперед. Не надо кричать в горах.
Ну вот эти самые гроты, но мы еще до конца не дошли. А вот то, что внизу, это вот как раз выход из того грота, куда шла молодежь в основном. Но мы решили обойти и подняться вот по нижней стороне. Так, до большой пещеры метров 20. Ну и вот эти гроты, ради чего народ сюда и поднимается, Господи. Народ, он разнообразен и интересен. Ох. Вот. Ну давай, давай. А. В сторону руки сделай. Вот. Хорош. Вот эти селфи меня нисколько не приводят в восторг. Правда. Сюда повернись. И так же руками отойди. Вон. А, туда? Сюда? Конечно. Торопись. Народ уже возвращается назад. Те, которые преодолели дистанцию. Вы, наверное, уже видели на видео, какой народ здесь посещает тропу предков. Так, а сейчас прикинь, пекло, тут было хорошо солнце. Целеустремленные, я хочу сказать. Вот и большая пещера. У меня тоже я иду, она вообще не ходит. Вот. По преданию в этой пещере прятался Соловьев. Соловьев? Да. Здесь? Вот тут место не рассказано. Ну, на самом деле это не так. Потому что ее видно отовсюду. Вот там дорога на Малую Сыю. Так что... То есть обнаружить тут человека легко. Да. Особенно несколько человек. Слез зажгет. Видно. Погребом, говорит, пахнет. Тут реально сыро. Да. И народ погружается во тьму. А мы за ними. Здесь лакитов, здесь слишком много туристов. И то, и другое здесь должно быть. Все стены исписаны. Здесь был Неандертальцами из 20-21 века. Здесь был Вася, да? Ага, нет, здесь был неандерталец Вася, которого съели крымоедовцы. Камера работает. А как они действительно образовывают пещеры? Все эти горы, вот видите, складки, Но. это дно моря, которое было поднято, это песчаник, который был поднят землетрясением, образовали горы. Нет, это не вулкан, а землетрясение поднял дно моря. Вот этот Девонский. Вот тот серый красный песчаник, на котором здесь эти рисунки, это море Девонского периода. 300-50 миллионов лет назад. 300-500 миллионов лет назад. Вот. И, соответственно, а это песчаник, это, грубо говоря, известняк. Соответственно, вода, которая идет сверху, она промывает, не промывает. Это называется карстовые пустоты. Везде, где есть эти горы, в основном у нас Вот это что? Это, такие горы. это что такое?
Вот, это все карстовые пустоты. Это глина, что ли? Нет. Вот это как раз те самые сталактиты, только маленькие-маленькие нарождающиеся. Их пока еще, видите, вы первые заметили, и еще никто не отломал. По идее, в этой пещере их должно быть много, но слишком много туристов. А сталактиты растут примерно на миллиметр в год. Да. Поэтому вот считайте, этим сталактитом там год-полтора. Зеленые, как плесень. Все, что здесь вот растет длиннее, зависит от примесей, которые... А сталактит — это известковый раствор. Течет, известь остается, остальное капает, образуется минерал кальцит, из которого состоят сталактиты. Вот, поэтому это карстовые пустоты. Москва, например, вся стоит на таких карстовых пустотах, поэтому у нас иногда что-нибудь проваливается. Эти перья лежат. Птицы кто-то съел. Значит, здесь есть хищные животные. Да, хищные люди здесь есть. Ну вот мы получили даже краткую аннотацию к этой большой пещере, к большому гроту, точнее сказать. Куда я полез? Жень. Вот мы как раз и на той самой вершине, которая издалека, вот, из того далека, откуда мы начали свой путь, он, видите, на каком большом расстоянии, Вот ты у меня спросил, мне эти пещеры все знаешь. и выглядят вот они таким образом. Название-то было. Фигня вопрос. Так, и теперь смотрите. Остается последнее движение, последний рывок. И нужно будет подняться вон на следующий грот. Но, по правде говоря, я лично туда уже не хочу. Они как-то он говорил филармоникам. Это как в старом анекдоте. А мне и отсюда видно. Ну, с помощью третьего глаза, конечно. Костяная свирель Где-то найдена была на Малой Сыне. костяная свирель. Там же и крест пещера, археологическая пещера. И как он датируется, вот этот инструмент музыкальный? 34 тысячи лет. Был древнейший в истории человечества музыкальный инструмент, пока лет 10 назад не нашли в Испании на стоянке возрастом 37 тысяч лет костяную свирель. Так что Впечатляюще. Короче, до нас люди жили не менее цивилизованной жизнью, да? ну, как же выживали? Холодно, здесь же сартанское оледенение было. Это как трудно вместо степей. Мамонты ходили, шерстистые носороги, северные олени. А человек вообще был падальщиком. Они за стадами ходили. Ну что, сказали, что пойдешь, жизнь Ждали, когда отстанет какое-то старое больное животное. Вот его и забивали. Пойдешь, женька найдешь. У меня уже заканчивается энергия в аккумуляторе. И думаю, что, наверное, это последние кадры по тропе предков.